Здравствуйте. Здравствуйте. А какую организацию вы представляете? Криворожское отделение всеукраинская сеть людей, живущих в Свич. А что сегодня здесь за акция такая происходит? сегодня благотворительный ярмарок. Для мы собираем кошты для детей, которые живут в Свич. Поэтому мы сегодня Знаходимося і роздаємо такі подарунки нашим людям і плюс збираємо кошти. Принцип нашої акції такий, Ми приглашаємо любого чоловіка з вулиці, призиваємо дарити добро, приносити добро і робити добро. Сьогодні ми проводимо акцію. Благодійний ярмарок розтолиш, який називається Неси своє добро. Всі кошти, які ми сьогодні назбираємо, вони підуть на потреби вілофікованих дітей. Проблема в суспільстві існує, але на неї намагаються скривати очі. Що, ви торгуєте? Ні, ми не торгуємо. ми проводимо благодійний Ярмарок Ярмарок називається Неси своє добро. А як можна буде удостовіритися, що ці гроші пішли по назначенню? У нас стоят специальные боксы, которые вкладываются, э, да, туда денежки не печатаны, то есть все в рамках в нормах законодательства. Вы можете непосредственно э, люди могут обратиться к нам в организацию, мы им покажем полностью всю документацию, которую э, по собранным денежкам и куда их и куда мы их передали, то есть мы не скрываем ничего, ничего от людей, ровным счетом любой кто э, любой кто пожертвует определенную сумму денег может за нее потом и получить Чуть -чуть подскажите, пожалуйста, если у человека возникла проблема, куда ему идти? Значит, так, если у человека вдруг возникла такая проблема, и э, при тестировании показал значит речь плюс, тогда человеку нужно обратиться, э, во-первых, в Переворуский центр показать и, конечно же, в нашу благотворительную организацию, потому что э, с данной проблемой очень тяжело обходиться э, на, на, наедине. Но... А, подскажите пожалуйста где где находится ваша организация? Ага, наша организация находится на 44-м квартале, а, вот, улица Мусорского, дом 13.